заставил всех ангелов поклоняться к Нему. То есть, я сын Адама, то есть, я человек. Мы должны быть человеком, мы должны быть инсаном. Прежде чем хвастаться, что я татар, я тажик, я турис, уважаемые братья, мы должны истинно верующие, они все братья. Нас ничего не разделяет и не должно разделять. Всевышний Аллах в Коране говорит: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Кунтум хайра умматин уkhrijat лин-нас, та'муруна бил-ма'руф ва танхауна 'анил мункар ва ту'минуна биллах». Силер эң жакшы үмметтер, элдерге жөнөтүлгөн, бирок жакшылыктардын шарты бар. Эгер туура жолго буйрук кылып, туура эместен тыйып, Аллахтын бармазына бирге ишенсек. Всевышний Аллах в Коране говорит: вы самая лучшая умма, если у вас будет благой нрав. Если вы будете призывать благому и удерживать от скверного и веровать в Аллаха. Уважаемые братья, урматтуу мусулман тугандары, когда Всевышний Аллах хвалил нашего пророка, он не восхвалял, что он из Курайш или сыновья Бани Хашима, или он араб. Однако Всевышний Аллах в Коране про нашего пророка говорит: «Ва иннака ла'аля хулукин азим». Эй Мухаммад, сен эң жогору адет акылга ээсисиң. Аллах пайгамбарды мактаган кезде анын улуту менен, уруу менен эмес, эмне менен мактаптыр. Сен эң жогору адет акылга ээсисиң. Когда Всевышний Аллах обращался к пророку, саллаллаху алейхи вассалам, он не хвалил его за то, что он с какого-то племени. Он хвалил его за то, что у него самая высокая степень благой нравы. Мен кыргыз болуп төрөмдү мен тандаган жок. Элдар Хазрет татар бабасы болуп төрөмдү алып тандаган жок. Бул жерде бир турганым чечен же тажик болуп тандаган жок. Аллах бизди ошол улуттан кылды. Всевышний Аллах не разделяет за то, что я с какой-то нацией, вы с какой-то нацией. Он всем нам дал религию ислам и повелел быть в единстве. Я не имею права хвастаться, что я кыргыз, или кто-то не имеет права, что он татарин, или он не имеет права, что он чечен. Мы не выбрали свою нацию, однако Аллах создал нас такими. Если мы можем хвастаться, мы с одним вещью можем хвастаться, что это адаб ахлак, у кого большой, хороший нрав и иман. Урматтуу мусулман туган, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болуп жөнөтүлүүнүн максаты эмне экенин баяндап өзүнүн кыска хадисинде «Иннама бу'исту ли утаммима макаримал ахлак». Мен пайгамбар болуп жөнөтүлүүнүн максат эң жакшы адеп ахлактарды толуктоо үчүн жөнөтүлдүм. Всевышний Аллах отправил пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам, чтобы он призвал всех мусульман, чтобы у всех был высокий степень благой нравы. С этим хадисом что я хотел сказать, уважаемые братья? Халиф Хазрат Умар говорит: «Куну дуатан ва антум самитун». Будьте призывателем исламу молча. Каждый мусульманин должен быть отдать, призывать к исламу молча. А когда сахаба спрашивали: «Я Умар, кейфа накун дуатан ва антум самитун?» Как мы можем молча призвать к исламу? Хазрат Умар сказал: «Бил адаб вал ахлак». Силер адеп ахлакыңар менен, жакшы мүнөзүңөр менен, жүрүш турушуңар менен, тазалыгыңар менен башкаларды исламга чакырасыңар. Когда спросили у халифа Умара, как мы должны призывать к исламу молча, он ответил: мусульмане должны призывать к исламу других людей с благим правом и с хорошим поведением. Уважаемые братья, урматтуу биртургандар, бул жерде Россияга келген, ар жактан келген мусулман биртургандар бирөөлөр товар сатат, бирөө супа сатат, бирөө кийим кече сатат. Ар бири өзүнүн товарын кооз чырайын кылып көрсөтүп,
klientni o'ziga tartib kerak. Biroq biz eng bağlı bizning tovarimiz bu bizning iymonimiz, adab axloqimiz bo'lishi kerak. O'shandan biz nima uchun islomdan eng yaxshi boshqalarga ko'rsata olmaymiz? Те, которые пришли в Москву, в Россию, с Кыргызстана, с Таджикистана, Узбекистана, с других государств, некоторые продают сухофруктами, некоторые продают вещами. Каждый хочет, чтобы хлеб к нему подошел, он всегда показывает свой товар лучше и красивым. Однако мы должны показывать самый благой наш этот товар, если можно сказать его товар. Наш нрав, наш иман. Мы должны показать, как должно быть мусульмане. Musulmon qanday toza bo'lish kerak? Musulmon tarazdan almash kerak. Musulmon xiyonat qilmash kerak. Musulmon birovni aql jelash kerak. Musulmon ulug' hurmat qilish kerak. Musulmon kichikni izzat qilish kerak. Musulmon suv ichgan quduqqa tupurmash kerak. Мусульмане должны быть везде мусульманами, не только в мечети. Мусульмане не должны обманывать нигде, ни в продаже, хоть и на весах. Мусульмане должны проверить свой благой нрав своим поведением. И то, что наш пророк, саллаллаху алейхи вассалам, дает нас хадисы, должен следовать этим хадисам. Пророк, саллаллаху алейхи вассалам, прежде чем принимал ислам, он всегда призвал нраву, адаб ахлак. Вы знаете такой сахаба Абу Зар, радийаллаху та'аля анху? Абу Зар, прежде чем принимать ислам, своего родного брата отправил, чтобы посмотреть, какой он пророк, к чему призвали. После того пришел родной брат Абу Зара, спрашивал: о, брат мой, вот этот человек, который думает себя пророком, на чего призывает, на какую вещь призывает? И брат отвечает: Раайту Расулаллах, саллаллаху алейхи вассалям, я однако видел пророка, он призывает хорошему нраву, адаб, ахлаку. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға Абу Зардан сұрағанда Абу Зар ағасынан тұрса, жақсы адаб, Аллахқа, ахлаққа шақырады дегеннен кейін Абу Зар келіп исламды қабыл алады. Абу Зар радийаллаху анху принял ислам из-за того, что пророк, саллаллаху алейхи вассалам, сказал, что у мусульманина должно быть хороший нрав и крепкий иман, и хорошее поведение. И после этого, когда узнал Абу Зар радийаллаху анху, он после этого принял ислам. عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق، وإن الله لا يبغض الفاحش البذيء. Пайғамбар алейхиссалам айтады: қияматта иманды инсанды сол таразысына қойылатын ең ұлы сол, аның ең жақсы адеп ахлақы. Әлбетте Аллах Тағала сүймейді. Арам ауыз, жаман сөз сөйлеген инсанды дейді. Судный день у сынов Адама, когда Всевышний Аллах будет взвешивать благие дела, самые тяжелые благие дела — это будет благой нрав, высокий, и хорошее поведение. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабалармен отырған кезде, однажды наш любимый пророк саллаллаху алейхи вассалам сидел с подвижником и спрашивает: аля ухбирукум би ахаббикум иляйя? Хотите, я вам скажу, что самый любимчик для меня? Ваакрабукум минни маджлисан йомал кияма. Судный день самый ближе будет со мной. То есть в раю самый ближе пророк саллаллаху алейхи вассалам. Первый раз спросил, молчали. Второй, третий раз сказали: скажу, пророк, я тебя самый любимый уммат. Кто? И кто будет самый ближе тебе? Пророк саллаллаху алейхи ахасинукум ахлакан, тот, который хороший нрав, адаб ахлак, тот будет для меня самый близкий. Уважаемые братья, пророк саллаллаху алейхи вассалам здесь не сказал, у кого больше намазов, или у кого больше закатов садака, или у кого больше орозо. Мы должны быть мусульманин, он должен иметь православный высокий нрав. Hurmatli musulmon tuman, Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам başqa bir hadisde Abu Hurayradan: "Akmalul mu'minina imanan ahasinuhum khuluqa." Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. İmanı en tozlu adam, imanı en bekar adam, en imanı bekar olan, imanı tolluk kemtiksiz olan adam
kimdin adem ahlakı en yaxşı olsun. Уважаемые единоверцы, у кого самый крепкий иман, у того самый благой нрав. Arapların bir şairi bunday dedi. وَاِنَّمَا الْاُمَمَ الْاَخْلَاقُ مَا بَقِيَتْ فَاِنْهُمْ ذَهَبَ الْاَخْلَاقُهُمْ ذَهَبُوا. Ahmet Şavki özünün şehrinde bunday dedi. Ahlakı büyük duran her bir eldir. Ahlakı büyük duran her bir eldir. Ahlaksız adam buzat eli gelin. Kim kaysi bir elden adem ahlak kayıp gelse bu elini çoğuldu деп есептейберди. Самый благой народ мы иногда гордимся, с какого племени или с какого народа. Но самый высокий народ тот, который имеет самый высокий нрав. У какого народа, если нет нрава, считай, это народ исчезается. Hurmatli Müslüman Müslümanım, Abu Hurayradan Allah Teala razı olsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İnnekum len tesa'uven nâse bi amvâlikum velakin yesa'uhum minkum bestul vecih ve husnul zuh. Peygamber aytasizler, adamlardı özüңөрдүн акчаңар менен, байлыгыңар менен, малыңар менен özüңөрдү жакшы көрсөтө албайсыңар. Башка элдерди силер жакшы көрө турган эң жакшы нерсе силердин адем ахлакыңар бар. Силер башка элдерди малы мүлкүңөр менен өзүңөрдү сүйдүрө албайсыңар. Силер башка элдерди өзүңөргө сүйдүрүш үчүн жакшы адем ахлак, жылмайган мүнөзүңөр болуш керек. Мусулмандай күлүп, табассумда жүрүш. Уважаемые единоверцы, если мусульманин хочет, чтобы про нашу религию узнали все хорошее, то человек не может притянуть этого человека деньгами, своим богатством. Но мусульманин может других притянуть своим благим правом, адем ахлаком и хорошим поведением. Мы не можем, не имеем возможности заставить кого-то нас любить. И внимание обращать нашу религию своими богатствами и своими достоинствами. Мы, когда, чтобы народ, другие нас любили, мы должны быть самым высоким нравом нас. Должен быть у нас адем ахлак. Когда у вас есть нрав, адем ахлак высокий, и люди начинают внимание обращать для вас. Поэтому я призываю наших мусульман, давайте будем не на званиях мусульмане, мы должны быть истинными мусульмане. К сожалению, многие мусульмане от ислама знают имя, от Корана знают только разум. Көптөгөн мусулмандар исламдын исмин Курандын расмин гана билет. Биз мусулмандар келди. Динибиз бизди адем ахлакка. Бирөөгө пайгамбар табассум калима жаһинга садака. Бир мусулмандын жүзүнө шырнайып күлүп коюп садака дейт. Кегеле, неге мусулмандар бүгүн бири-бирибизди көргөндө бир улут эки улутка күлбөйбүз? Бири-бирибизге жырмайып салам бербейбиз. Дайым бири-бирибизди мындай жакшы көз карашта карабайбыз. Некоторые мусульмане знают про религию ислам только с поверхности. Почему мусульмане, когда друг друга видят, не улыбаются? Ведь улыбка это сунна. Давайте, когда будем встречаться друг с другом, будем здороваться с улыбкой. Когда улыбайся своему брату в исламе, в вере, у вас денег требует кто-нибудь? Тыйын кетер, акчаң кетер, күчүң кетер, просто это сен пайгамбар сүннетін ақтарып жатасың. Для улыбки не требуется ни денег. С вас никто не будет спрашивать деньги из-за того, что вы будете улыбаться своему брату по вере. Давайте, братья, налево, направо смотрим и улыбаемся друг другу. Бисмилля. Мусалиман, алхамдулилля. Акча кеткен жоқ, күч кеткен жоқ. Жараткан Аллах табарак пайгамбар алейхиссалам айтты: "Фабима рахматин миналлах линта лахум, ва лау кунта фаддан гhalidhal qalb lam faddu min hawlik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, fa idha 'azamta fatawakkal 'ala Allah, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin." Fabima rahmatin minallah linta lahum. Ey Muhammad, sen Allah'ın rahmatı meğribiden peygamber bolup jönötüldün. Ey Muhammad, eğer sen oroy bolsun, kopoy bolsun, sahabalar sen aylarından kaçmak. Sen keçirdin. Allah'tan Allah sen keçirim sırardın. Bir iş kılan sen Allah'a tevekkül kıldın. Allah Teala tevekkül kılanları suyur.
Всевышний Аллах говорит: о пророк Мухаммад, ты должен относиться к своим сподвижникам очень с хорошим благом и адекватным. Если ты будешь небрежно относиться к своим сподвижникам, то они разбегутся от тебя. Бүгінгі қысқасы сауалымды Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламның ушул хадисінен аяқтаймын. Уважаемые братья, в заключение наш шейх Абдушкур Ажинаматов скажет один хадис. مثل المؤمنين في التوادد وتعاطفهم كمثل الجسد واحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. مثل المؤمنين Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman tutarmıştı. Bir denek okşudu. Bir denesi yaptı. Eğer o deneden bir kere zakat etse zırhlayı tırçıya bütün dene. Biz ümmet bir denesi yaptık oluştuk. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям говорит: все мусульмане как одно тело. Если в одном месте заболит, то вся тело будет болеть. Все мусульмане должны быть как один кулак. Eğer o deneden bir kere olursa zırhlayı bari tırçıya bütün dene. Если в этом теле заболит одно место, то эта боль распространится по всему телу. Bugün biz başka Müslümanların dağına tarzı yapalım mı? Переживаем ли мы сегодня за других мусульман? Peygamber'e silahın mümine dua, çok değerli bir Müslümanlara dua kıldık mı? Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям говорит: хотя бы помогайте другим мусульманам, делая дуа. Silahın mümine dua, imanımızın Kur'an'ın dua. У мусульман самое мощное оружие – это дуа. Dua kıladı. Hürmetli Müslümanlar dua. Benim Tacikistan'ın bir duvarlarına Sa'd-ı Şirazi'nin bir sözünden ayaktayım. Sa'd-ı Şirazi özünün bir şehrinde buradaydı. Ey hoca, çaro dari dünya beyhabari, ruzani şaban dar tarabi zimuzari. Sarmaye-i tu dar in cahan yak kafar ast, on ham dar duman ast bari o nabari. Sa'd-ı Şirazi buradaydı. Ey cihim, emler üçün bul yaşadığın бехабарсың, қабілеттесің. О человек, почему ты не знаешь сел твоего жизни? Собой, Грузии шабон татарали все музеи. Днем и ночью искаешь золото и серебро. Сармая и тундарин джахом як кафанас. То, что ты заберешь от этого мира, только ты имеешь кафан, он хамдан гуманас кибари набари. Даже кафан – это сомнительно. У тебя будет или не будет? Андай оны тұғамыз олматы мұсылман тұрған, бұл дүние барымыздан болады. Келді, бұл дүниені біз ұлытқа, ұлуға бөлінмесін. Жерлерге бөлінмесін. Bir tuğan болып, Пайғамбар сыймықтан атылған үммет болады. İnneha ümmetikum ümmeten vahide. Ve ala rabbim fa'budun. Allah Teala bu ümmet size bir ümmet sunadı. Yaratkan Rabbimiz bir, Peygamberimiz bir, dinimiz bir, kıblamız bir. Baratılgan bölümümüz de bir. Biz bölünmeşlik gerek, ынтымақта bir туған болып yaşашымыз керек. Уважаемые братья, давайте не будем отделяться на племена и на нации. Давайте будем единым целым и будем дружно жить. Ведь у нас одна религия, один Коран, один пророк, и кибла одна. И даже у нас один кабр, куда мы пойдем в ахирете. Бұл дүниеде biz dünya için yarışsak, altının, gümüştün, evalanın sonundu. Rubelin altından çırpasa kanca çırpabaydı, ölgönümüzde 2 metre cerden başka işlerseniz getirmeyin. Eğer biz ahiret için, Allah'ın razılığı için çırpasak Allah, asman cerden kerem olan beyişidir. Allah sizlere cennetlerden kullanmasın. Если мы будем жить только по потехам этой жизни, то в ахирате не будем получать от Всевышнего. Если мы будем конкурироваться ради дуня, ради евро, ради доллара, ради какого-то имущества, сколько мы не бегаем, когда мы умрем, всего нам достаточно 2 метра кабра. А если мы будем бегать и конкурироваться, саваб Аллаха, истигфар, ибадата, Аллах нам даст рай, тот, который кенелерек, выше всех. Asman cerden kenem olmalı. Asmanlardan cerdenin kenem olmalı bir eşit olup Allah bağırlardı cennetlerden kalmasın.
Если мы будем жить и стараться ради Всевышнего Аллаха, то в судный день Всевышний Аллах одарит своих рабов раем. Sözünün akılında Peygamber Efendimiz'den yaşlı neseden yaşlıyla bendege rahmat demegen Allah'a rahmat diyemez. Benim şu yerde Müslüman Müslümanlarla söyleşime sebep olan bizden Mufti Hazret Raul Gayri'ye Moskva olması muftisi bizden dostumuz bir tuğanımız Eldar Hazret'e razılık dilerim. Aman babamızlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Кто не благодарит своего брата по вере, тот не может благодарить Всевышнему Аллаху. И огромная благодарность шейху Равилю Галимдиновичу и Идару Хазрату Галимдинову. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Дорогие мои братья и сестры в исламе, в этот праздничный пятничный день я рад искренне вас приветствовать, передать самые теплые слова приветствия от имени духовного лидера мусульман России, председателя Духовного управления мусульман Российской Федерации, Совета муфтиев России, муфти шейха Равиля Галимдинова с нашим братским приветствием ислама. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатуху. Сегодня мы рады приветствовать в стенах нашей Московской соборной ячейки наших уважаемых ученых, нашего брата Абушукура Хамаду, который выступил с прекрасной лекцией. Конечно же, сегодня весь мусульманский мир переживает за те события, которые происходят в третьей святыне ислама, в первой нашей Кибле, это мечеть Аль-Акса в городе Иерусалим. Как мы знаем, город Иерусалим – это столица трех авраамических религий. И, конечно же, те события, которые происходили в месяц Рамадан, мы все это видели, с тревогой наблюдали. Альхамдулилля, я хочу всех поблагодарить, что вы не оставляли и неустанно молились за наших братьев в Палестине, в Иерусалиме, в Газе и в других городах, которые сегодня, к сожалению, были под агрессией. Но, хвала Аллаху, сегодня мы получили хорошие новости. В 2 часа ночи обе стороны конфликта прекратили военные действия. И, альхамдулилля, это нас искренне радует, потому что, как мы знаем, в таких конфликтах погибают невинные люди. Дети, женщины, старики. И, конечно, мы все переживали, читали дуа, чтобы как можно быстрее остановилось данное кровопролитие. И, альхамдулилля, мы молим Аллаха, чтобы вот это перемирие, оно продлилось, и чтобы больше не было пролития человеческой крови. Сегодня перед Джума намазом к нам приехал наш уважаемый друг и брат, чрезвычайно полномочный посол государства Палестина, господин Абдуль-Хафиз Нофер, который также поделится с вами теми событиями, которые сегодня происходят. Он первоисточник информации, потому что понятно, что иногда, к сожалению, что-то правда пересылают, что-то неправда, и мы его послушаем, чтобы также, иншаллах, обратиться в дуа, а сегодня пятничный день, как мы знаем, Всевышний Аллах Субхану Тааля принимает наши молитвы в этот час, в эти прекрасные часы праздничного дня пятницы. Также по благословению муфти шейха Равиля Галимдинова наш благотворительный фонд «Закят» при Духовном управлении мусульман Российской Федерации, который возглавляет наш уважаемый шейх,
Ильдар Хазрат Аль-Юдинов начал и продолжает сбор средств закята, чтобы мы могли поддержать. Сегодня мы знаем, и много сирот осталось в Газе, на других территориях государства Палестины, нуждающихся людей. Очень тяжелая медицинская обстановка, нужны медикаменты, нужны лекарства и препараты. И, иншаллах, в ближайшее время эту помощь мы передадим нуждающимся в Палестине. Поэтому, кто также готов участвовать именно через молитву, через благотворительность, закят, пожертвования садака, иншаллах, вы можете обращаться в наш фонд, и эти средства мы обязательно в ближайшее время, иншаллах, передадим нуждающимся нашим братьям и сестрам в Палестине. Иншаллах, дорогие братья, я призываю вас также обращаться в молитве дуа за наших братьев в Палестине, чтобы, иншаллах, это перемирие, которое было объявлено, оно не останавливалось, оно, иншаллах, продолжалось, чтобы наши братья и сестры жили в мире и в согласии. И, конечно же, чтобы не было притеснений, потому что мы слышали информацию, вот эти все провокации, которые происходили, они происходили из того, что арабов, которые испокон веков проживали на своих территориях, начали выселять из арабских районов. И, конечно же, эта провокация потом затянулась в такие конфликты. Поэтому мы молим Аллаха, иншаллах, в этот праздничный, пятничный день, чтобы там больше не проливалась человеческая кровь, жили все в мире и в согласии. Сегодня вместе с нами традиционно принимает участие на пятничной молитве и наш дорогой брат из Республики Чад, чрезвычайный полномоченный посол, господин Махмуд Башир, Нурахибу, وأيضا معنا اليوم ضيفنا الكريم من دولة قطر الشيخ محمد سعد الشيخ. نرحب بكم معنا إن شاء الله في مسجد المركزي في موسكو, مسجد الكبير. Я сейчас с большим удовольствием хочу передать слово для приветствия нашему дорогому брату, чрезвычайному полномочному послу государства Палестина в Российской Федерации, Хафизу Фалятафата Машкора и Хасанса. Ассаламу алейкум. Джум'a мубарака. Обращаюсь к вам, уважаемые прихожане, со словами мир вам и милость Всевышнего. Пусть Всевышний благословит ваш пятничный день. شكرا لحضوركم وشكرا لمساندتكم لفلسطين وشعب فلسطين وللأقصى والقدس. Я искренне благодарен вам за ваше присутствие, за вашу поддержку, за вашу молитву в отношении Палестины, в отношении Иерусалима, в отношении мечети Аль-Акса. والشكر لهذا الصرح الديني الكبير في العاصمة الشهيرة موسكو وللشيخ راوي عين الدين وللصديق العزيز بوشان على جهودهم في هذا اليوم التضامني الكبير. Я также рад, что я нахожусь сегодня среди вас в этом знаменательном для всех мусульман, в целом для российского общества месте Московской соборной мечети. Я искренне благодарю председателя Духовного управления мусульман Российской Федерации Мехди шейха Равина Бенедина, а также своего друга, заместителя председателя Рушана Абясова за организацию нашей сегодняшней встречи в знак солидарности с Палестиной. والشكر لإخواننا من قطر والإنجاز بمشاركتهم في هذا اليوم وهذه المناسبة الهامة. Я также обращаюсь со словами приветствия и благодарности в отношении наших высоких гостей из государства Катара, а также всех послов, например, Республики Чад, которые присутствуют сегодня с нами. والشكر الكبير لهذا الجمع الإسلامي في العاصمة موسكو الذي يشارك في هذه المناسبة. Я также искренне благодарю вас, братья и сестры, за то, что вы сегодня с нами, вместе с нами выражаете свою солидарность с Палестиной. ونحن متأكدون أن هذه
что наше сегодняшнее собрание, ваши молитвы сегодня, они будут способствовать остановлению всей той агрессии, которая творится в Палестине. قبل الحديث قليلا عن القدس سأقول لكم بعض المعلومات الإضافية عن هذه الهجمة الشرسة على قطاع غزة. Также, прежде чем говорить о значении мечети Аль-Акса в мусульманской вере, в исламе, я хотел бы сказать немного о том, что происходит